Если хотим мы напиться свободы, пакуй зеленый чемодан. Доброе утро. Утро, как вы видите, меня ни хера не радует. Ночью был мелкий дождик. Я слышал это пару раз. Сейчас я не завтракаю, ничего. Хочу быстренько сесть за руль и поехать как можно дальше, потому что смотрю погоду. Дождь. Сегодня, короче, с утра было так. Я вчера смотрел погоду, думаю, зашибись. Где-то дождь должен был начаться часа в 3. Хрен там, он еще ночью был. Получается, надо мчать, чтобы пройти Мариуполь. До Мариуполя, по-моему, 65 километров. Я хочу завернуть уже так, в сторону Донецка туда. Там где-то уже остановиться. Пусть и рано. Ну, в общем, пройти надо мне Мариуполь. Вот так, вот такие планы. Здесь еще хреново, что поля, вот подсолнух тут. Мышей просто жесть. Они всю ночь лезли под палатку. И так они туда прям под каремат, под палатку. Я уже там, блин, хлопал. Валите отсюда, говорю, уроды, дайте поспать. Так что, короче, я буду ехать. Домчали мы в Донецкой области. Проехали 27 километров, по-моему. Вон я вижу знак. Мелитополь 180, Одесса 587. Кажется, только буквально вчера был в Одессе. А вот еду дальше сразу, вот Донецкая область. Вот. И вот смотрите, похоже на фазаниху, наверное, я не знаю. То есть я кто-то тупо сбил, наверное. И так я оставил. Уже б забрали, сволочи. Что за люди? Проехал километров, наверное, 55. Было всякое, честно говоря. Сначала я заехал на заправку. Там такая развилка была на Мариуполь и в сторону, там, на Донецк, типа, написано. Я зашел на заправку, там был чисто женский коллектив. Вообще. Две женщины за кассой там и заправщица, тоже женщина. Они меня послали, отправили ехать сюда, на Донецк. То есть Мариуполь тебе не нужен, езжай сюда. Хорошо, послушал я их, поехал я на Никольское, Никольское. Вот сейчас я здесь и стою, в Никольском. Городок или ПГТ, я не знаю. Вот. Там на въезде сюда, в этот город или ПГТ, стоит блокпост. Как там, даже не блокпост, там больше полиция, ну, типа ГАИ и военные. Останавливают они меня, но я, в принципе, сам хотел к ним встать. Это первая моя остановка, заметьте, первая. Останавливаюсь, они такие строгие. Сначала гаишник, типа, далеко собрался ли? Говорю, не поверишь, один хрен, типа. Ну, в общем, объяснился, ну, типа, документы в порядке. Говорю, не, я в Украину проехал так, на свой страх и риск, типа. Ну, давай проверим. Говорю, без проблем, дал документы, в общем. Они там что-то... И номер рамы они у меня смотрели, там я фотографировал номер рамы. Вводили мои данные в планшет, я не знаю, что там они, это типа для регистрации, я так и не понял, какой регистрации, я не знаю, в общем, нахрена это все. В общем, меня они так делали, там люди на машине были, то же самое. Что там они зарегистрируют, куда там они нас регистрируют, какую базу данных, я не знаю. А с этими с военными, они с Западной Украины. Эти, полиция были наши, короче, гаишники, Донецкая область. А военные были, ну, с Западной Украины. С этими вообще классно мы беседовали, рассказывал, как я ехал, что я ехал, вообще идеально, все. Предлагали мне это, побрить меня, говорят, что такой цвет выбрал, ну не по-нормальному, без наезда, что такой цвет выбрал. Да, говорю, я не выбирал, говорю, просто яркий цвет заказал подруге, подруга выбрала вот такой, все.
Короче, я вот так вот объяснил им. Ну, они говорят, давай, типа, срежем. Говорю, давайте, я на камеру засниму, если у вас есть, я говорю, машинка. Они, давай ножиком. Ты, говорю, ножиком будешь себе, это, чесать спину. В общем, вот такие вот дела. Сейчас стою в Никольском. Немножко дождик срывался. Я сейчас заехал в остановку по такому случаю. Вот стою в остановке. Ох, еду все равно. Меня ведет дорога на трассу Донецкую, на Волноваху, там Новотроицкая, по-моему. Там вроде как можно будет объехать вот эти все. Они, пацаны мне сказали, что там типа ты не попадешь, не бойся, типа едь. Я просто миновал, грубо говоря, Мариуполь, вот и все. Вот поехал на Никольское. Так, я еду уже по шоссе Мариуполь-Донецк. Трасса нормальная, четырехполосная. Хочу показать, я просто ни разу не показывал. Вот такие вещи я нахожу практически постоянно. Так что уже я их уже даже пропускаю, если честно. Уже этих ключиков 8-10 или 10 на 12. У меня, ну, штук 5-6 за этот тур. Реально. Еду. И вдруг вижу. Вот она трасса, да, идет трасса. А я смотрю, такой, что это такое? А это-то орех. И вот их полно. Вот они. Вот они прям под дюшечкой. Хо-хо-хо. Вот сейчас я в прошлом году так хотел, но они были еще зеленые. А тут сами уже прям падают. Сейчас я насобираю. Буду на орехах жить. Это полезно как-то, а? И вот он результат. Килограммчика 2 орехов, ребятки. Просто шикарно. Блин. Это я чисто собрал. Рвать не рвал. Чисто пособирал, те, что тут доступны мне. Я просто рюкзак даже не снимал, чтобы туда ниже опускаться. Там и ниже их там полно. Так что отличный результат. Подкормили меня, природка подкормила. Так, итак, вот я уже один и разлущил. Будем пробовать его сейчас. Сейчас попробуем. Так. Ага. Должен быть вкусным. Вот он, красавчик. Оп. Вкуснотища. Отлично. Просто шикарно. Еще кусочек. Угу. Да, ее. Супер. Угу. Угу. Вот оно. Класс. Да ты шо? Ну ладно, хватит вас дразнить. Стою в остановке. Село Стритенко. Такая остановка большая. Вот она. Дюшка. На дождик натягивать. Ну и надеюсь, не будет его до вечера хотя бы. Я еще проехал километров 50 сегодня. Хотя уже сегодня я проехал 105 километров. Вот очередной ключ, то что я говорил. Ну это побольше, это наверное 12-14. И вот так вот едешь и подбираешь их, подбираешь. Некоторые не подбираешь, уже если 8-10 их уже у меня дохренище. Поехал, и мне, короче, в тапок между пальцами попадает пчела. И как ужалила меня. Я ехал, тапок получается, так вообще, он пытался ее струсить, типа. И тапок у меня спал, машины там ехали, чуть не раздавили его нахрен. Ну это все фигня. Ладно, мы сейчас вот стоим с дюшечкой. И вот у нас дилемма. Может нам на мотокросс, а? Во Владимирово. Дюшка, в принципе, может удивить, я так думаю, уже
кого угодно. Мотокросс там или что там еще. Дюшка может потянуть все. Ну, как бы не доездился я, блин. Что-то начало трещать в вариаторе. Хреново тянуть начало. И такой треск какой-то там. Я даже не знаю. Я сейчас остановился. Пусть остынет. Потом заведем, посмотрим. Я сейчас в поселке или... Ну да, поселок, наверное. Новотроицкая. Блин. 4400 пробега. И что-то не то. Так, не знаю, завел. Все вроде не тарахтит, не знаю. Боюсь, опасно двигаться отсюда. Мне сказали 5 километров, только в обратную сторону мне надо вернуться. Там есть магазин с запчастями. Если поеду в ту сторону, туда, то там магазина не будет. Километров 50, наверное, это минимум. Не знаю. Сейчас, наверное, прокачусь здесь по месту, попробую. Метров 100 туда, до метров 100 вверх. Посмотрим, что будет. Не знаю. Сначала мне показалось, что жопа. Я завел. Все равно какой-то звук такой посторонний был. Вроде бы как будто в вариаторе что-то там. Вариатор черкается, что-то. Ну, в общем, такой звук какой-то. А перед тем, ну, вообще, он тягу потерял, когда вообще, что я остановился. Как-то он тягу потерял, такой звук там появился. Странно. Только что я завел его, покатался. Ну так покатался, так, 1,5 километра. Покатался туда-сюда, туда-сюда, на подъем, на спуск. Там в сторону вправо-влево пытался там его клонить. Газ там до отказа. Газ сбрасывал. Вроде бы все нормально. Я рискую, конечно. Рискую. Но, наверное, придется ехать вперед. Не хочу возвращаться назад. И тем более, чего возвращаться, если непонятно, но пока все хорошо. В общем, все, наверное, долго ждали этого момента, когда Дюшечка уже даст сбой. Ну, надеюсь, что это был не сбой, это просто, там, я не знаю, может она нагрелась. Хотя проехали всего на тот момент мы 33 километра, ездили по 70 и в жару, сейчас пасмурно. Не знаю, не знаю. Надеюсь, что это просто, ну, ее выпендрёж такой. У нас любовь-то взаимная с ней. Вообще заметил, когда мы стоим на одном месте, ну там дня 2-3, я прожираю наш бюджет. Когда мы едем, Дюшка просто сжирает его, я не знаю, она в день по 150 гривен сжирает. Фух, фух, фух. Короче, у меня получается гривна километр где-то идет. Ну что, будем пробовать ехать, наверное. Вот он снова этот звук. Походу все-таки жопень. Я не знаю, что это за звук. Вариатор это, коленвал, хз. Я думаю, вариатор. Звук где-то отсюда. Значит, я не онлайн. Кто-то подсказал, да. Ну что, придется звонить, наверное, Женьку. Вариантов нет. Блин. Так, вот еще раз демонстрирую звук. Сейчас будем звонить Женьку. Звук, который послушал. Женек, извини, пожалуйста. По-моему, мы тебя с Дюшкой подвели. Доброе утро. Всю ночь, блин, хренячил дождь. С самого вечера он начался. Я даже палатку вчера ставил. Он уже так чуть-чуть капал. Место было выбрано. Ах, хуже не придумаешь. Просто вот это вот все сюда вниз скатываешься. И я всю ночь не мог, в общем, только на одной стороне, грубо говоря, спал. А на ту сторону скатываешься туда, на палатку. Просто издевательство было, а не ночь. На улице вроде сейчас дождя нету. И сейчас, значит, надо проводить операцию по вскрытию Дюшки. Посмотреть, что там. Планы, наверное, немножко изменились. Только что ко мне приходил дед, тут его сенокос вот это, который я тут вытоптал чуть-чуть.
Он мне посоветовал ехать 3 километра где-то. Там специалист типа ремонтирует эти все дела. Так что, наверное, я поеду, если он недорогой специалист, потому что денег у меня особо, то, в принципе, пусть он скажет мне хотя бы только причину тогда, что менять, буду пробовать сам, не знаю. В общем, сейчас будем разбираться. Давай, Дюшка, мы с тобой одно целое. Я же выдерживаю это путешествие, ты тоже должна доедь эти 3 километра по дедуле подсчетам. Давай. Тарахтит, ребят, все тарахтит. А вот сейчас вроде ничего. Едет. Давай. Давай, родимая. Давай, ты можешь. Легенько. Я не буду газовать, давай. Давай. Это я выезжаю с ночевки. До асфальта метров 300, наверное. Давай. Тарахтит, блин, стучит. Телефон еще отходит. Вот деда сена. Давай. Едешь, хорошо, уверенно едешь. Умничка, давай. Давай. Мусорник, блин, сделали, сенокос с дедова. Давай, почти асфальт. Умничка. Молодец. Дюшка, я тебя люблю. Как тарахтит, наверное, даже сейчас слышно. Тук-тук. Приехали, но как обычно здесь никого нет. Сегодня суббота, и возможно его и не будет. Но там номер телефона есть, он. Постараюсь, наверное, позвонить сейчас. Наверное, не сейчас, наверное, подожду до 10, может человек спит. Не хочу его тревожить. Фух, доехали, слава богу. В общем, в чем фишка? Вот когда едешь, там 30 свои едет она нормально. Когда сбросил, потом плохо набирает. Что это может быть? Не знаю.